I'm 33 years old. Hello guys, what's the first thing come into your mind when you think about Russia or hear about Russia? Let's see. Today I'm not talking much. I'm interviewing a Russian girl and asking her a very direct question about sex, beauty, prostitution, and about what other world people they think about Russia. So, and what we watch in their music videos or any other movies we watch, like. Наташа, ну до чего ж ты хороша, Наташа. Я на цепкие веревки привяжу и закрою, и останусь навсегда лишь твоею мечтою. Слишком долго я ждала и... Да, мальчик, я на танцполе, я совсем не прячусь. Сыграем роли, управляешь мною управляй. Давай, давай, позиции меняй. Хочешь, стану вот так? Или сяду вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. So I think you got the idea anyway. So let's go straight into the interview. Thank you very much, Lodomila, for agreeing to interview. And I'm very grateful. So without wasting any time, I know the people are waiting and they are waiting for long to listen to you. So first of all, Dobra din. So my first question, tall, slim, blonde, wearing red lipstick and eat man's heart for breakfast. Is it a true image of Russian women? Знаете, прекрасный вопрос. Первое, это то, что за красоту, да, действительно, спасибо. Это очень правильный, очень интересный вопрос. Да, в действительности мы красивые. Описать русскую, украинскую женщину — это природная грация, это изящность манеры, это красивые движения тела, это то, что любит мужчина, то, что любит он глазами. Но, с другой стороны, как говорили наши мамы, это мы должны создавать семейный очаг. Мы очень добрые и нежные. Мы ждем своих мужчин с работы. Мы создаем уютную семью. Perfect. Thank you very much. My second question is this. Hollywood still need to rely on frail Russian women in order to depict the horrible places they are escaping and in the end overcoming. Movies like Red Sparrow and Anna are the prime examples. Do you agree? Ой, вы знаете, что там Голливуд? Мне кажется, вся страна сохнет и смотрит по русским женщинам, да, весь мир, увлеченный нами. Художники всегда создавали только красивые женщины, то есть русских. Но если Голливуд изображает нас в своих фильмах, то значит на нас есть спрос. Тем более можно сказать, что фильм «Красный воробей» был очень успешным, он увенчался успехом. Мне кажется, что людям просто интересно смотреть на русских шпионов, и я не вижу в этом абсолютно ничего плохого. And my other question is, the Russian women love drinking as much as Russian men and could easily sleep with you for a bottle of vodka. What is your take on it? О, я думаю, вы преувеличиваете возможности русской женщины, да и мужчины. Мне кажется, нужно собраться и подумать, сколько же стоит проститутка. Я думаю, что она гораздо дороже стоит, чем бутылка водки. А если серьезно, то наше поколение уже давным-давно этого не делает. Мы стремимся к здоровому питанию, к спортзалу. Ну и, конечно же, сейчас эра Инстаграма, всегда нужно выглядеть просто потрясающе. Oh, perfect. Thank you. My other question is, a simple Google search revealed dozens of travel blogs dedicated to how Russian women easily available, cheap or otherwise lacking dignity. Former Russian state, including Ukraine, famous for mail-order brides, where Western men looking for brides in former Russian states. What would you say about this, please?
But we begin with a very unconventional love story. It seems the unlikeliest of places to find romance, a strife-torn country at the very end of the earth. But the former Soviet state of Ukraine has another, more exotic reputation as the go-to destination for single Western men seeking Eastern European brides. The package tours boast they will meet women who are not only beautiful, but also dutiful. Good old-fashioned girls with old-fashioned values. Вы знаете, очень интересные вопросы. Спасибо огромное такое внимание к нам. Да, ну, если разбирать этот вопрос, то, во-первых, если иностранцы ищут жен у нас, значит, мы особенные. Потому что приехавшие один раз в Россию, в Украину, погулявшие по нашим городам, увидевшие наших женщин, которые ходят красивые, абсолютно все красивые по улицам, вы не сможете забыть. Ведь можно поехать в любую точку мира и найти себе жену, но вы все равно возвращаетесь к нам. Очень маленький процент, к сожалению, или к счастью, это как кому, очень маленький процент наших женщин выходят за иностранцев, потому что мы предпочитаем все-таки наших мужчин. Это наш натурпродукт. Perfect, thank you. Last but not the least, Russia is one of the dominant forces of porn online. Not from the amount of online traffic it generates, but the sheer number of performers with Soviet roots. It makes it look like they come from a place where sex is treated as something completely divorced from female dignity. Is there any truth in this? Вы знаете, немножко щепетильный вопрос, но я так понимаю, что секс занимает очень большой процент в нашей жизни, поэтому стоило его, наверное, ожидать. Ну и на этот вопрос у меня есть ответы. Во-первых, Россия — это не единственная страна в мире, которая снимает порно. Есть огромное количество стран, более известных в этом направлении. Это Германия, Италия, США. Да, посмотрите, пожалуйста, где они снимают порно, оно везде востребовано, но я думаю, что это просто отрасль, приносящая огромные деньги, но не имеющая никакого отношения к тому, как нас воспитывают. Я, например, выросла в семье, где царит любовь и доброта. Для меня семья — это самое главное. Thank you very much, Rodamila. You have made proud many women across from that who are living in those countries, and you have broken that stereotype. Finally, is there any message you would like to give it to stereotype world, please? Вы знаете, мне кажется, весь мир стереотипов очень существует в каждой стране. Есть свои, например, что мусульмане — это террористы, в Англии пьют чай и ничего не делают. Но, ребята, давайте мы будем жить по-новому, 21-е поколение. Давайте будем путешествовать, узнавать мир, культуру других людей. Ну, как-то так. People would love to see you again, so we will invite you again to talk more on different topics. So thank you very much. On my side, Pasibo. Спасибо. Thank you. Bye. Спасибо. Like my video, and I try my best to be direct, straightforward, and try to do justice to both sides. I'll be back with more interesting topics in my next videos. My next video is going to be about Me Too. Thank you very much.